шума не хочу на передаче? Ты прибежал и с игроком стоишь. Куда тебе дать? Ты б твою мать тупой, блядь. Ты мне будешь пить ослиную мочу, блядь, теперь, но. Ну. Болван ебаный в рот, блядь. Он идет, он тебе даст, и пойдет сюда, шумагер подашь, он забьет, это простые истины че пропал? Гол забил, с перепугу и срался, и тебя нету, блядь. И первый там не играл, и второй, я тебе делаю замечание, ты мне опять хамишь. Ты что приходил ко мне, нахуй? Ты да поставил на рыжего, блядь, ошибается, нахуй ты мне нужен. Ты еще раз рот откроешь, что тебе голову тут оторву, на. Сука, блядь, ёбу. Извиняюсь, блядь. Не рад, что я прятался, вообще не видно было, нахуй. Хочешь улыбайся? Установки улыбайся, ты улыбайся, ты что, сука, ебаный в рот, делаешь нам, а? Ха-ха-хи-хи, ха ты зубы, я тебе челюсть выбью, нахуй. Дебил конченый, нахуй. А я тебе что в перерыве сказал? Бери выру, ты что меня позоришь, блядь? Что играть некому, блядь, ты опять сядешь на полгода в жопе, твоя зарплата будет сейчас. Пять раз меньше, нахуй. Зачем ты бьешь мне рука и тебе первый работу. Ты задание дал, почему не выполняешь? Бьешь за голову березы. Садник без головы, я тебя отрежу, все равно не соображает нихуя. Баран такой, ёб твою мать, на. А ты что не играл, ты, Матер, блядь, ты, румынский пелен, на. Чё не играл, блядь? Чё не играл? А ты что не играл, передал? Кроме тебя! Я тебя спрашиваю, что не играл? Бля? Пах, болит, у него в жопу себе, бля. Ты что назад играешь? Ты что не играл, играл блядь? Всю игру начал портить, а? Семью подложил, Скобат, да? Хорошо. Кто с вас подходил, блядь, говорил, почему нам не 25, а 25... Нет. Кто подходил? Кто был недоволен? Я знаю, мне ни рано не сказал, что с не мучать. А другие все, все им что с ним нравится. Я за вас, Антонов, блядь, просил там, да, нахуй. Чтобы вот заднять этот штраф 100 тысяч. Кто, блядь? Люди серьезно сказали. Что вы меня, блядь, голову в жопу суете, нахуй? Хотите вы нахуй, чтобы я за вас больше слова сказал? Нет, нахуй. Я уже не буду, блядь, я президент на слове, нахуй меня ну. На Вы, блядь, конченые, я ненавижу за бездарность, нахуй, такую. Что-то мне не нравится, кто-то с вас, блядь, работает против команды. Я уверен, что ты, Игорь, ты, блядь, с Динамо что шукали что-то, блядь, все рассказали, где мы тренировались. Общались, нахуй, ты уйдешь после команды даже сейчас. Ископат и ты закончишь. Мне не нравится это? Вы не играли ни хуяцу. Я могу две оценки дать плюс. Шумахер и шиш. Они все равно, он, блядь, старался. вы на него кричите, он старался вы и, и пытался играть в футбол. Остальные все говно, на вас невозможно смотреть. Два футболиста в команде есть. Чиков травма играл, я ему еще более-менее прощаю. Все, никого нельзя оставлять. Боня, ты полчаса повязку одевал, вышел, блядь, четвертый гол, из-под носа убегает, чудак, ты стоишь, смотришь. Первый гол, матуку стоит, смотрит, блядь, добивает, стоит, курит, на. Вы стена мои играли, вы, блядь, памятники ебаные. Что забыли, что я говорил, на? Да ну нахуй, блядь. Что ты мучишь, Жонни? ты мне скажи, что ты, блядь, штаны наложил? Я б тебя не поставил на играть, нахуй ты нужен. Что пользуешься тем, что играть некому, блядь него, дискотек не вылазит этот, блядь, пьянь, блядь, болотная, голубая, нахуй какая-то, нахуй. Леди, блядь, перепуганный. Ты опытный игрок, скобар, что ты делал сегодня? Что ты не играл, блядь? Не отбирал мечи, блядь? Что мне позорите, нахуй, скажи, играть не выйду. Что ты пришел играть, нахуй? Что ты молчишь, блядь? А что ты не играл, блядь? Я поставил постоял, блин, он тут вот кому-то он голову может, отбил. Я только это нахуй сюда свинью подсунуть. Можно проиграть, но играть, но вы же не хотели играть. Пол ни... команды нахуй. Румыны не хотели играть, нихуя, ни словаки, никто нахуй. И украинцы все гордоны, ебаны в рот. Я все равно узнаю. Мне нравится, чтобы ты команда была самодовольная такая. Я всегда Динамо нормальные отношения с руководством, с тренерами. Но мне не нравится это вот это, бля. Как некоторые игроки сегодня делали, бля, вид, что они играют в футбол. Матэ, если нога болит, нахуй, то уходи, нахуй, с поля, не ходи, блядь, не будь безразличным, нахуй. Если ты не имеешь характера, то завтра можешь идти, забирать документы и пиздовать отсюда, нахуй. Хоть твой агент привезет деньги и запиздуй отсюда, нахуй. Еще раз так выкинешь, я тебя, блядь, повешу тут в раздевалке. Ты меня понял? 23 лет или 19, ты ему скажи, блядь, если он не понимает. Еще раз такое выкинешь, я тебя повешу, нахуй, здесь. Ты что дуркуешь, ты, ёб твою мать? Чучело ты городное, нахуй. Что ты смеешься? Гляд? И ты вместе с ним, нахуй, поедешь. И рот, блядь, кровь бегаешь, нахуй, ёб твою мать. Суки, ёба. С вами по-хорошему, блядь, никогда не будет больше. Рада, а что ты смеешься? Бессмешным? Раньше из вас дураки взрубила без смеятельства? Подлые люди. Не самолюбие, они Так, теперь так снижение спортивного мастерства все футболисты, которых я назвал, оштрафованы на 50% зарплаты Но... И не знаю, когда вы ее вернете. Свое, достоинство и сует. Если вы безобразно сыграете еще, я уже начинаю комплектовать. И никто не останется. Сейчас Арсенала выкинется 20 футболистов. Сейчас еще неизвестно, что будет с другой командой. Идите вы нахер, блядь. Играйте за 800 долларов за 2000 в первой линии, нахуй. И, блядь, решайте свои, блядь, дружеские дела с кем угодно. Дима, ты вышел играть нападаешь. Ты куда тут мяч отпихивал? Сколько у него мяч работа? Все мячи поддавал назад, туда, сюда, блядь. Ёб твою мать, нахуй ты нужен мне. Тебе дали минуту, используй ее. Ты отдаешь, отпихивайся от меча, нападаешь. Полгода-то тоже, говорю, кто с нападающим с мячом что-то поработает. Принял, хуйну влево куда-то. Ёб твою мать. Как же я тебя опять поставлю? сидим Дима, ты свой солнечный, кировоградный. Ну, жол забил, это молодец, что забил гол. Но это ничего не означает, твое качество, и особенно футболиста, кем будет завтра. Ты сегодня сделал два шага назад. Во вторую лигу. Своей игрой, блядь. Не ценитивно все. Улыбайся, после игры. Доволен сильно. До игры доволен, блядь. Не играл. После игры еще больше доволен, что проиграл. Вы же кто в раздевалке, блядь. Что там, а ну? Зуб кому-нибудь выбили, блядь. Нихуя, ничего. Ни крови, блядь. Нет, а я так что команда 4-1 дома проиграла, и все сидят еще галстуки, блядь, поодеваете. Вы клоуны, блядь, футбольные. Клоуны, блядь. Мальчик, ты капитан команды, блядь. Все, блядь, молчите нам. Я такого не видел, блядь. Европа, блядь, я Европа? Свободная демократия, блядь. Я за Лукашенко и за Сталина. Гандоны не могут играть в футбол. Блядь. Гандоны могут играть блядь, на гитаре блядь, и на скрипке. Бля. Попробуйте кто-то что-то сказать. Это ваша зарплата. Уже за сентябрь вы все не получите пол зарплаты. Вы получили премию, а теперь вам теперь все пол. Зарплату, пол зарплаты не получите. Кто только заикнется, что ему, блядь, не дали пол зарплаты, но... я говорю так, Шиков, Шумахер и Шиш. Остальные все катастрофа, штраф 50%. Кто недоволен, пиздуйте, даже на сборы можете не ехать. Я пять человек буду тренировать. И дубль доиграем. Будут за сентябрь деньги, хуй получите. И все сегодня попадают в черный список. Бодя, Бодиабля, Бикфальт, Мате, Скабар, неделя тоже. Претензий нету за сегодняшнюю игру по большому. Ашкаделя, э, отношения блядь, на номер Козьба, значит, Мемишев, ну, Матуху, где пришел, там и пойдешь. Немчанина, Вимас. Черный список, кандидаты на транзит, и продавать с вами контракты никто не будет. Если вы две игры, блядь, проиграете, то вы вообще нихуя не получите. Я имею право уменьшить зарплату на 100%, и пишите потом протесты, Суды, блядь, ПФЛ, АБВГД, МВД и БГД. И Бигфал, какая твоя клава, блядь, не пишет письма, блядь, что тебе что-то не платят. Ты так играешь, что ты уже должен платить сюда. Понял меня? Хитрый жопа, блядь. Все, на. А мне, еще ты, блядь. Как пришел нахуй, так и уйдешь свою, блядь, не Крым-теплицу, а, блядь, туда, северную теплицу туда, на остров Шмидт, нахуй, Чурбан, не отец, нахуй, Тупой, блядь. Ходит, улыбается, блядь, не концентрация, ничего, чучело, гробное, блядь. Я сейчас Ковальцу так позвонишь, колыцу, скажи, нехуй его брать. У него мозгов нету. Его надо просто пожалеть, что у него мозгов нет. Мне хоть там ехать. Чтоб ты туда не ехал сборную. Понял, не позор меня, тупой, бля. Барально. Я тебя вообще сейчас могу отпустить, иди нахуй с командой. ходят, смеются, перепуганы, Gracias.